Thank <music> you. Ріший у мультфільмі Ну постривай заяць чи вовк. Відповідь на це питання дасть кожна дитина. А от чи розуміє малеча, що за допомогою образів тварин автори мультфільму намагаються вкласти у їх голови поняття добра та зла. А також за допомогою їх вчинків розпізнати та головне відрізнити добру людину від поганої. Ми вирішили не ховатися за образами тварин, а запитали напряму у малюків дитячого садочку, хто ж така добра людина родина – це всі діти, всі дяді, тьоті. Не шумить, не б'ється. Мама, папа, подлузка, Клюзя Клсная. Не, не обізають И седло за. И все день мне что-то дарят. Хороший человек. Ну это может быть. Это может быть или дедушка или бабушка. Это тоже бывает. Хорошие люди. Тот -то какой добрый, всем помогает, защищает. Это Людмила. Папа мой, мама Маша, Рома, тетя Алена, Дядя Юра. Это пишу для них. Подарки всякие готовлю. Хорошо не баловаться. Вести себя хорошо. А это хороший человек бывает лицо то, что он всех спасает. Он все хорошо делает. М -м -м -м. Хорошо Читает папу, маму, сестричку. Могла назвать э Хороший человек. Богдан. Почему? Он уже взрослый. Мама и папа. Они меня сильно любят. Ну, хороший человек, я думаю, что это Катерина Юрьевна. Ну, потому что э, она... У нее красивые волосы еще, потому что у нее красивый голос. И еще потому что у нее бывает красивая одежда. Плохой, это кто? Ну, наркоманы и еще кто-то. Ну и бандиты. Это кто? Они грабят все. Банки и еще что-то. И поэтому они такие будут... Плохие. А хорошие? Как ведут тебя хорошие? Хорошо. Плохого нельзя делать. Злиться. Биться. Хороший человек, просто человек хороший, эм, хороший человек бывает хорошим. Кто-то не может там это нарисовать, вот это нарисовать, и подходит человек и рисует ему такое же. Хороший человек это родители. Потому что хорошо нам включают мультики. Ну, хорошие люди ходят на работу, собирают деньги. Ну, чтобы купить что-то, ну, не знаю. Это когда не делаешь плохо, хорошо, помогаешь всем. Хороший человек – это тоже, тоже хороший. Не делаешь, не делаешь ничего плохого, помогаешь всем. Не, не, не делаешь дома то, что не нужно. Хороший человек – это значит – что хорошие человеки хорошо себя ведут послушными бывают и еще бывают хорошими хорошо это значит что, что ничего ничего не случилось ничего что не поломать игрушки еще что не поломали, поломали стул плохое все ломает, а хороший не ломает. Он чинит все. Чинит и хорошо занимается. А плохие еще лом... оборуж... оборвают шторы. Ломают стул. Ломают игрушки. Нельзя, Нельзя ничего делать, нельзя обижать людей. И нельзя... И нельзя обижать людей, нельзя никого бить. Хороший человек, он помогает другим людям, делает добрые дела. Хорошие люди делают, воспитывают всех разных детей, которые надо их учить.